вкусно стало, я попробую. Очень вкусно, очень. Привет, подписчики. Мы сегодня будем сделать бургер, картошка, мясо. Все делаем. Ну, конечно, помыть. Смотри, что ты хочешь сначала сделать? Помидор. Хорошо. Возьми помидор и дощечку удобно. Молодец. А душу нельзя. Нельзя. А почему нельзя? Нет. Потому что маленький мужчина. Вау, она оранжевый стала. как. Да? Ага. Попробуй, она очень вкусная. Ага. А дальше мы что будем делать? Аккуратно по одному, не испачкать. Достань еще один. Да. Видишь? Ага, я вот так буду резать. Какая ты молодец. Возьми котлету и положи на тарелку. Сверху положи сыр. Мы будем его в микроволновке подогревать. Бери булочку, клади. Будешь мазать соус? Я ею буду мазать. Аккуратно, ладно? Немного. Держите. Листики порвать. А я ее подвечу. Я пока что сюда намажу соус, хорошо? Еще немного осталось. Все, я хочу ее много положить. Он очень большой станет. Потом крыша сломается твоя в комнате. Что после салата? Вот это. Спасибо. Помидорки. Очень типа. Да, почему? Фиолетовый А8. Посмотри. Аня, тебе нравилось бургер готовить? Ага. Нравится? Я же сказала, что тебе понравится. Хорошо. Подписчики на канал, ставьте лайк.